Вся лживость наших властей в одном видео. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете факты, которые шокируют любого адекватного человека. Подписывайтесь на наше обновление, будете в курсе всех последних и важных событий. Две преподавательницы из Рожск-Калинского района ГБАО сообщили корреспондентам, что органы внутренних дел заставили их выступить по местному телевидению, угрожая, что в их отношении возбудят дела. Сейчас у них возникли проблемы в семьях и с односельчанами на почве этого. По их словам, в минувшую субботу их вызвали в УМВД ГБАО и принудили выступить по местному телевидению и осудить митинги, а также назвать некоторых людей преступниками. Нас вызвали туда, чтобы мы дали характеристику одному из наших преподавателей. Но когда мы пришли, сотрудники отдела по делам несовершеннолетних Майсара Азизбекова и некий Шеймардонов стали оказывать на нас давление и заставлять зачитывать их текст перед камерами. В этом тексте митингующих и некоторых других называют преступниками, но мы отказались это сделать. Тогда нам сказали, что в отношении нас заведут административное дело, и тогда у нас будет судимость и могут урезать зарплату. Давление было очень сильным. Мы вынуждены были согласиться, лишь бы поскорее оттуда уйти, говорят Джанмирзоева и Карачбекова. По их словам, несмотря на то, что они зачитали только ту часть, которая касалась ответственности родителей за воспитание детей, тем не менее их родные и односельчане осуждают их за эти действия. از بدخشانی بودنمون ناشکری نمیکنیم لیکن توبکای با ما مثل بچه اوگای نگاه میکنن اگر خورو مرکز ولایت باشد. А как вы относитесь к таким деяниям местных властей? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. По их словам, причина в том, что местное телевидение Бадахшон не пользуется больше доверием населения, так как посредством него проходит очернение населения. Я сама не доверяю этому телевидению. Еще раньше Майсара Азизбекова приезжала к нам в Кишлак. Мы ей говорили, чтобы перестали называть преступниками всех. Тутиша Амиршоев, который был убит в ходе митингов, был нашим учеником. Он был очень хорошим парнем. Служил в армии, учился в Худжане. А после этого поступил в Хорогский вуз. Занимался спортом. Он не был преступником, как его называют, говорит Наргиз Карачбекова. По словам женщин, теперь их выступление транслируется по телевидению несколько раз в день. Они обратились во все соответствующие инстанции, в частности, на само телевидение, в УМВД, в ГКНБ, в местные органы власти, чтобы приостановили показ их выступления. Но пока им никто ничего не ответил, после чего они решили обратиться в независимые СМИ. Мы хотим донести до народа, что это не было нашей личной инициативой, отмечают женщины. Мы попытались получить комментарии в ОМВД ГБАО. Начальник этого ведомства Рустам Мирзомурадзода после того, как узнал, по какому вопросу звонит журналист, бросил трубку и на дальнейшие звонки отвечать не стал. В пресс-службе в МВД страны на звонки никто не ответил. После ноябрьских событий в Хороге местное телевидение ТВ Бадахшон показывало фильм, в котором жителя Кишлака Тавдем Гулбидина Зиёбекова, который был убит в ходе задержания, назвали преступником, обвиняя его в захвате заложников и разжигании розни. Также в фильме говорится, что митинги в Хороге были организованы преступными группировками. А как вы относитесь к такой ситуации? Ведь это не единичный случай, и во многом то, что показывают нам по телевизору национальные телеканалы, делаются именно таким путем. И как вы думаете, надо ли и как с этим бороться? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.